Здравствуйте, мои дорогие друзья и зрители моего канала. Вы на канале Мои Домашние. Меня зовут Янина, и кто первый раз на моем канале, очень приятно познакомиться и всегда рада новым друзьям. Сегодня я презентую своего красавца, на которого я потратила 3 целых дня. Ну, это, скажем так, общие 3 дня на просушку, на прокраску, нарезку, на то, чтобы он опять просох. В общем, если вот так вот полностью, то это 3 дня. Я хотела, чтобы вы строго не судили. Это первое мое такое крупное детище, которое можно отнести к моим видео по DIY, да? И, пожалуйста, не судите меня строго. Если вам понравилось мое видео, пожалуйста, оцените его лайком, напишите ваши комментарии. И скоро Новый год, ребята. Всем я желаю добра, нежности, любите друг друга, создавайте уют, тепло. Ведь мы сейчас большей частью дома. И дома должно быть тепло и уютно. Я всех вас очень люблю. Желаю прекрасного просмотра. Всем пока-пока. Для покупки всего необходимого мы приехали в Леруа Мерлен. Итак, что же мы купили в Леруа Мерлен? Это был пенопласт, коробки разных размеров. Одна из них была большая для создания задней крышки. Были куплены свечки для декора, скотч, краска, клеи. Ну, в общем, все, чем я использовалась, вы обязательно увидите в моем видео. Первым делом нам нужно сделать каркас камина. Его мы будем делать из купленных нами коробок. Собираем их и хорошенечко сматываем скотчем. А вдвоем склеивать коробки еще веселее, так что можно собраться всей семьей. Начинаем выстраивать каркас. Коробки ставим вертикально и соединяем их между собой. Когда все коробки склеивали, хорошо их просушиваем. Итак, ребята, я думала, как мне сделать основание камина. И я попробовала применить следующий способ. Я взяла 2 коробки, разрезала их вдоль и склеила. И у меня получилось вот такое основание. Сейчас мы с вами это все будем заклеивать газетой. Оклейка коробок газетой – дело муторное и длительное, так что наберитесь терпения. Ребят, ну еще раз с вами поздороваюсь. Сегодня уже утро, следующий день. Для нашего камина я дала ему время просохнуть. Значит, мы с вами к нашему основанию, вот оно у нас такое все, вы видели, да, я вчера его заклеила газетой. Мы приклеили эти столбы, которые мы с вами вместе склеивали. И, соответственно, вот сейчас это все очень крепко держится. Эти столбики и верхнюю крышку приклеивали на жидкие гвозди. Что мы будем с вами делать? И, кстати, положила пресс для того, чтобы он хорошо приклеился и просох, соответственно. Что мы сейчас будем делать? Мы с вами сейчас будем обклеивать весь камин газетой. Вот, будем использовать клей ПВА. И потом будем приклеивать заднюю стенку, которая у нас будет сделана из
большой коробки. Я купила ее отдельно, эту коробку. То есть надо будет примерить и, соответственно, приклеить эту заднюю стенку. Склеить между собой коробку, чтобы она не расходилась, да, чтобы она была плотная. И приклеить ее к задней стенке. И потом мы с вами будем заднюю стенку тоже обклеим с этой стороны. Внутреннюю часть, точнее вот эту часть, я думаю, клеить не буду никак. То есть она такая останется, такой, какой есть. Вот, а что будем делать с верхушкой, покажу вам чуть попозже, какую я придумала для себя верхушку, для того, чтобы можно было поставить не только украшение для Нового года, да, а вообще использовать его полноценно, можно было на него что-то поставить, даже на данный момент, да, вот, пожалуйста, тут тяжелый вес довольно-таки на нем, и он крепко стоит, потому что данный камин будет использоваться не на 1 год, не просто вот так вот, что сделала и выбросила, отнесла на помойку. Сюда вложены все-таки немалые деньги, да, с украшениями, там приблизительно все материалы обошлись в 1000 рублей, плюс мы еще будем его украшать, были докуплены гирлянда и все остальное, поэтому здесь вложены все-таки деньги, поэтому нужно как-то к этому относиться более серьезно, и мы будем делать его с вами таким вот крепким, устойчивым и красивым, конечно же. Все, сейчас мы обклеиваем с вами все газетой. Так, ребята, обклейка камина завершена. Теперь мы с вами начинаем красить. Для покраски я буду использовать эмаль акриловую матовую для наружных и внутренних работ. Самую дешевую, которую купила в Леруа. Вам все показывала. Так, все, начинаем красить. Надеюсь, вы со мной. Все, поехали красить. Обязательно защитите все поверхности от попадания краски, чтобы не закрасить что-нибудь лишнее. Красить камин будем в 3 слоя. Обязательно просушивайте каждый слой. Это очень важно. Так, ребята, мы покрасили его в 3 слоя. И теперь нам нужно изготавливать кирпичики. Изготовление кирпичиков буду делать из пенопласта. Буду резать его на ширину линейки. Он у меня толщины 2 сантиметра приблизительно. Даже больше, 3 сантиметра. Я думаю, что я постараюсь их разрезать еще напополам, если получится. Поэтому начинаем резать и нарезать кирпичики. Клеила я кирпичики на разный клей, на клей-пистолет, но лучше всего все-таки клей в баллонах. Верхний ряд сделала самым плотным. Это мой был первый ком. Всем привет! Шел 3-й день, короче, у меня ничего не получилось. Работа с пенопластом вообще, на самом деле, могу вам сказать, это полная задница. Он крошится, сыпется, неровно режется, это вообще какой-то кошмар. И я думаю, что затея с пенопластом это был не лучший вариант, выбранный мной, поэтому сами думайте, сами смотрите. Много есть других вариантов, может быть, нужно попробовать с какими-то другими материалами. Короче, я сейчас буду срезать всю опять облицовочную сторону, переднюю. Все это мне не нравится. Боковые, наверное, и внутренние оставлю так, как есть уже, а передние все буду срезать. Срезать вот эти уголки, потому что и буду класть уже сначала боковые и переднюю сторону буду делать по-другому. Короче, все буду делать по-другому. Благо, что у меня есть еще один лист пенопласта. Подумала, что можно было бы заменить это потолочными панельками. Знаете, такие из пенопласта есть. Мне кажется, что из них было бы покруче сделать, потому что там пенопласт очень тонкий. И нарезать крупные квадраты было бы проще. Короче, переделка начинается.
А вы думаете, использовать ли вам пенопласт в производстве вот такого вот самодельного камина? Короче, все переделываю. После того, как я с трудами убрала весь наклеенный мой пенопласт, я стала делать широкие кубики, используя строительную линейку. То есть кубики на ширину строительной линейки. И стала делать более умно, вставляя между кубиками зазоры. Прямо как настоящая кладка. Так, ребята, готовьтесь к тому, что у вас будет вот такой вот бардак. Все, конечно, показывают все красиво, но я вам показываю так, как есть. То есть при изготовлении и работе с камином и работе с пенопластом у вас все будет это так. Вот весь этот процесс. Я не стала снимать его на быструю съемку, потому что кучу видео, которые я смотрела, они все, конечно, классные и суперские, все получается красиво. По факту все это не так. Поэтому я показываю вам вот сейчас промежуточный вариант. То есть вот то, что я сделала. Я стала использовать крупные кирпичи на ширину строительной линейки, потому что вот эти вот 5-сантиметровые кирпичики, они в работе не очень удобны. Если еще вы режете их пополам, то получается вот такая вот фигня. В общем, продолжаю делать это дело. Итак, мы с вами его доделали, выложили все пенопластом, и сейчас нужно мне сделать вот эту окантовку, так как мы уменьшили небольшое расстояние этого короба нижнего. То есть вот так вот он выглядит с наружной части, точнее его дно. Оно закреплено, чтобы стояло плотно за счет вот этих вот перекладин от коробок, которые между собой скреплены клеем и скреплены скотчем. Но мы решили обрезать вот эту часть, чтобы он был более короткий, чтобы не выступал, так как промежуток в комнате не очень большой, чтобы его не сломать. Поэтому сейчас мне нужно как-то декорировать вот эту боковую часть, и я буду использовать остатки обоев. Вот, как получится, покажу, что здесь у нас будет. Поэтому сейчас займемся декорированием нижней части нашего камина.